Дрони атакували Сатовську область, мова йде про аеродром, військовий Енгельс, так, а також про нафтобазу. Роман Григорович, ну знову ж таки, тут в цьому контексті, що б ви сказали, що тут найголовнішого для, для нас? Ніфтібал ну, закрістали, та практички слаб гадючих смазочних матеріалів аеродрому, стратійських бомбардіровщиков, Енгельсба. Там сейчас, кстати, и тактика, и тактическая авиация расположена. Су-34, Су-35, они перегнали с Воронежа, с, Воронежа, с Балтимора. Из, бориса -Борис забрали и перебросили на Энгельс. там, в принципе, сейчас и тактическая, и тактическая авиация расположена. Су-95, еще Су-160. Тут, тут же взлетают и СИС, там специальная инженерная служба подготовки ракет. Ну, естественно, это база «Кристалл». И рядом по правому берегу Волги уже в самом Саратове Саратовский нефтеперерабатывающий завод. Плюс под Энгельсом, мы сколько раз уже с вами говорили, под Энгельсом расположена серьезнейшая склад статического резерва россиян. Там несколько сотен тысяч авиационного керосина. В основном Т1, т 1 Т8, то есть это тот керосин, который пользуется стратегии, стратегические бомбардировки, Ту-95 и Ту-160. Для нас, нам очень важно и туда добраться, потому что если там реально его подрывать, Волга уйдет по море, чего давно просят казахи, нам надо казахам помогать в этом смысле. Ну и по этому же направлению, чуть южнее Энгельса, там несколько десятков километров, опять же, серьезный арсенал ядерного для стратегических бомбардировщиков. Это Саратов-63 это левый берег Волги, это все вместе, это целый комплекс. Вот туда накатали дорожку, натоптали уже маршруты наши средства, то есть дроны, пока дроны, пока о ракетах мы только, уже, да, кстати, и видосики, пропали, не заметили. Несколько месяцев чесали по ушам о фламинго, о баллистических ракетах, как Фламиндич убежал в Израиль, как только собрал все деньги, которые были, скорее всего, выделены на это дело, и нету. Ни, ни ракет, ни, ни баллистики, ни крылатых ракет. А туда приходится дроном ходить. В основном ходят, ходят дроны стратегического, стратегического уровня, то есть они проходят 600-700 километров. И я думаю, когда когда-то нащупают этот входной, так сказать, ответственный, этот подземный, подземное топливохранилище и Энгельс полетает. Весь Энгельс полетает. Там же летчики один на, другом. То есть весь город летает. Вера Гондарович, до речи, светлины ракет так показали. вот тижня снова были у прессе, так на речи были светлые. Ну, светлые, ну, да, в принципе, если, допустим, напечатать ну, там полтонны, тонну этих фотографий, да, с фламинго, и как-то донести эти полтонны и шарахнуть, допустим, по Кремлю, ну, может быть, они там где-то что-то испугаются. но кто туда их повезет? Ну, если они уже не могут, ну, понятно, это косарказно, если они не могут сделать саму ракету, так эти э артисты разговорного жанра и специалисты как раз по кастингу э кино киношному, потому а что они какие специалисты, что они по ракетам что специалисты, они могут напечатать кучу рейдеров или райдеров, как там правильно называется, Ларису Ивановну хочу, баню и так далее, и тому подобное. И засыпать это все всем этим тот же крем. Но это баллистический видосик, да, или баллистический анонсик. А как по-другому? Уже у меня даже слов нету. Как матюкаться на, в эфире на эту всю э, артистическую братью. Ракет нет. Все с толку, что они видосики показывают, анонсики и фотографии. Ракеты где? Вот это же основная проблема. И деньги где? Понятно, что часть денег сперли все эти Цукерманы и Минничи, э, испетляли, отвезли их в Израиль, потому что там, оказывается, израильтяне не доедают. Вот то, что мы не доели, они там не доедают. То есть э, то, то же самое. Так э, у нас ракет-то нет. Ну, что тут говорить? У Російській Федерації загинули пілот та штурман і бомбардувальник, яка через систему катапультування. Зокрема, про це повідомляють їхні Вони самі росіяни. Кажуть, що це сталося в одному з бомбардувальних авіаційних полків на літаку, що стояв у сховищі. Сталося спрацювання системи катапультування, і пілоти і штурман отримали травми несумісні з життям. А що там могло статися? ну, надо понимать просто, какой борт, информация, она не конкретная, то есть, если бомбардировщик, ну, это либо Су-34, хотя он такой многоцелевой, там, да, действительно могло, хотя очень сложно, чтобы сработал на Су-34, на стоянке, там это надо концевые выключатели было отключить, то есть сложновато. Ну, дуру, конечно, могут, особенно россияне. Мог Ту-22М3, у них такая беда уже была, там страшная система катапультирования, там есть так называемая командирская кнопка, то есть там четыре члена экипажа, которых может командир экипажа катапультировать, то есть со своей, со своей кнопки. И в принципе, если кто из них нажимает ну, на эту кнопку, все четверо, все четыре кресла взлетают. Ну, то есть катапультируется на земле, если особенно в закрытом, ну там однозначно несовместимой жизни, травмы, это, это точно. Потому, может, это ту 22 М3. По-моему, в 21 году, года 4 назад, такая беда у них уже была. То есть, катапультировал летчик, катапультировал все четверых и только один остался живой, а три минус нового. То есть, может быть, и сейчас та же самая картина. Кстати, вот как раз. Ту-22 и как и называют, людоедом, ну, как называемым, то есть вот из-за этой системы катапультирования. Это Щодо перемовного процесу, які маємо на сьогоднішній день заяви. Дональд Трамп звинуватив керівництво нашої держави у тому, що ми, начебто, не дивимося і не переглянули пункти мирного плану. Так оновлені від Дональда Трампа, була заява, що ростемовіров, коли прийде особисто, все це покаже, мовляв, через те, щоб не відбулося витоку інформації і ніхто не підслухав. На цьому фоні також Верховний Говнокомандувач зробив заяву, що переговори зайшли у великий кут через територіальну. Питання, тому що у США, Росії та України різні позиції щодо Донбасу, і поїхав президент до так зі спілкуватися із європейцями. Так, на ваш погляд, наскільки серйозний тоді тиск на нас? Ну, ми, ми спостерігаємо взагалі, і тоді, ну що ми Дональд Трамп Трампа знову ж таки зупинити війну? Трампу вже років Этот дедушка, со всем уважением к старости, сам тоже не молодой, тоже знаю, что это такое, но тоже понимаю, когда заканчиваются некоторые способности у организма, уже по себе. Так вот, дедушке 80 лет. Он, думаете, он знает эти все 28 пунктов? Он думает вообще в курсе всего этого, что происходит? У него семья руководит. То есть Трамп это не администрация, это семья. Причем часть семьи израильтян, ну, все эти кушнеры и вся эта шушера, это же израильтяне, в конце концов, которые просто пользуются, пользуются старческим маразмом этого дедушки. Еще раз повторюсь, со всем уважением к старости, сам уже не молодой. И, ну, а пользуются этим вопросом. Пользуются нарциссизмом уже врожденным, дебилизмом врожденным, кстати, у Трампа. Он, ну, он действительно дебил, чисто по жизни, так вот посмотреть, как он себя вел. 80 лет, ну, не назовешь умным человеком, но семья, половина из которых израильтяне, которые просто пользуются для выполнения определенных задач основных, это набивание своего кармана, понятно, израильских задач, размена там израильской темы на Украину, ну, это мы уже проговаривали миллиарды раз, говорили. так вот этому дедушке 80-летнему, все эти кушнеры, витков и вся эта сушка, которая вроде как участвует в этом процессе. Они просто начитали по ушам о том, что, о том, что Украина где-то куда-то против, и не Россия против, а именно Украина против, что он не в курсе, он не вникает в эту тему. Он тут ему сказал, тот же Кушнер вечером за чаем, или что они там, что они там распивают, рассказал, что вот летали в Москву, там все за, для того, чтобы остановить боевые, боевые действия, а тут украинцы против не вдаваясь в подробности. И именно это, они даже типа не читают то, что мы, мы им даем. И он, Трамп ретранслирует то, что ему семья его подставляет в этом смысле. Ну, а естественно, через него, естественно, и нас в том числе. То есть на это, ну, как можно реагировать? Ну, можно посочувствовать, с одной стороны, Трамп, а с другой стороны, нас пожалеть. Только, ну, а как мы сами себя жалеть-то будем? Зачем? Нам выполнять свои боевые задачи. То есть можно мимо ушей это все пропускать. Почему? Потому что ну, реально как минимум три года, пока Трамп и вся эта семья, израильская трамповская семья будет управлять э, Америкой, они будут выполнять свои задачи. Обогащение семьи, э, межпухи этой израильской э, в Белом доме. Они будут выполнять задачи э, не американские, а израильские. Почему? Потому что мы видим, куда тянет все эти процессы на Ближнем Востоке. Хотя толпа от этого абсолютно никакого нет, ничего там у них не получится. И три года нас будут просто за счет того, что выполняются другие задачи, нас будут разменять, нас будут поджимать. Но Просто надо понимать, как это все происходит, лавировать, может быть, уходить из-под этого давления. Ну, это, для этого надо определенные политические, дипломатические задачи. Это как раз эти задачи есть у дипломатов, и их этому учат там с 17 лет, как только они поступают в такого рода университет или там, допустим, академии, их учат, как вести себя правильно, и этим надо заниматься, этим вопросом должны заниматься хорошие толковые дипломаты. У нас есть, кстати, у нас хорошая клиента, Кстати, даже в этой команде, вот Кислица тоже, очень толковый дипломат. Он очень хорошо, особенно зная американский менталитет, он же управлял процессами в Организации Объединенных Наций. Ему, в принципе, можно отдать бразды правления в руки, он вырулит эту ситуацию. Вопрос ему просто надо помочь. Ну а реально надо ставить, конечно, на Европу, то есть особенно на Британию. Вот, вот, вот большое спасибо британской короне, понимая их интересы, британские интересы, и они в данный момент совпадают с нашими. Развал российской империи. Британия, британская корона, уж 100% за самороспуск Российской империи, они сотни лет с ней воюют, везде, где только можно, начинают лучше и заканчивая морем, а тем более сейчас британская корона начинает набирать вес, особенно после того, как признали Палестину, нам тоже надо к этому присоединяться. Они сейчас усиливают свое влияние на Южном Кавказе, усиливают влияние на Средней Азии, это подбрюще России практически. И для них, как и для нас, очень важно как раз развал России для того, чтобы укрепить свое влияние на этом участке евразийского континента. Вот эти процессы, которые сейчас запущены, я думаю, они дадут нам определенную надежду, по крайней мере, и уверенность в нашей победе. Их надо правильно использовать и уходить от давления Трампа. Так? уходить? Они хотят отвалить полностью от Европы. Ну, скать эту дорогу. Вот надо к этому, к этому подталкивать, чтобы они перестали нас расторговывать в решении проблематики Ближнего Востока и сейчас Венесуэлы просто перестали расторговать. Хотят куда-то уйти, они пытаются уйти в, тихий, ну, грубо в тихоокеанскую проблему, в решение того вопроса. Пусть уходят. Ничего страшного нет. Европа полмиллиарда человек, 500 миллионов человек. Силье, сильнейшая экономика. Выгребет на эту тему, тем более Рашка. Мы ну, на нее посмотрите, чахлы. Ну и ладно. Говорят, не вмирущих, не но этого чахлыка не вмирущего э, иголка в, в яйце, а яйцо сейчас зажато, причем очень сильно тисками экономическими. И мы по этому яйцу бьем практически каждый день. Представляете, как там подпрыгивает. Прошу вас прокоментувати ще одну новину. Відомо, що звільнили після суспільного розголосу генерала Кузьмка. Його помітили на нагородженні в теробороні. Ну така, скажімо, неоднозначна фігура, але тим не менше Роман Григорович. Як ви ставитесь в принципі до того, що кузьмук, скажімо, так, з'явився звіль... от в теробороні, так і ну до його за те, що при Кузьмуке була уничтожена наша авіація. при нем, при Кузьмуке, он в 96 году стал министром обороны, при нем, по-моему, до 2001 года, в первый заход был, потом еще при Януковиче, там еще раз на пару лет, как -то. при нем было угроблено наша авиация. Я в 97 году война из-за Кузьмука, потому что практически порезали все и вся, перестали э, закупать авиационные керосин, мы перестали летать, и, в общем, нечего было делать э, э, в авиации, а семью надо было кормить. И большинство летчиков как раз при Кузьмуке ушло из авиации. Большинство, тысячи человек уволил. Тысячи летчиков ушло именно при Кузьмуке. Он, ну, во-первых, он танкист, это раз. Через Национальную гвардию, это два. Попал в Министерство обороны, которое он просто тупо развалил нашу армию вместе с Кучмом. Вот это вот Кучмо, это чудо, блин, непонятно не откуда взявшиеся и Кузьмук вот эта сладкая парочка угробила практически все авиационные а, наши а, возможности резали самолет стратегические бомбардировщики резали а, ту 160 -е, а, в Пилуках, там в Полтаве и там и там -то тоже были, были проблемы вот это как раз при Кузьмике да его расстрелять надо было а, как, как только появилась бы такая возможность кто его притащил Вооруженные силы Украины вообще непонятны. Это раз. Так он на 10 лет меня старше, ему больше 70 лет. Какой из него вояка? Ну какой? Как его можно было притащить в вооруженные силы Украины? Потом мы спрашиваем, откуда у нас это появилось в армии за последние несколько лет? Это совкодрочерство. Так вот они, совкодрочеры эти, которых притащили, поставили, они задрочили всех и всяких в армии, в вооруженных силах Украины. Ну, то есть вот оно откуда берется. Так зачем вы их притащили? Смысл. Так это вот эта вот зеленая власть, ну, чудо переехать, это вся произ... Полуизраильская власть притащила всех этих как, подрочеров, которые достали все. Это все. Да хорошо, хоть отреагировали. Но опять же, уволили Кузьмука. А почему не уволили того, кто его взял? Кто его, когда его взял? Кто его к себе взял, в советники или кем он там был? Они почему не положили рапорта на Потому что они первые должны его положить, плюс министры обороны. Начиная от ну, Резникова, умер, уже убежали куда-то. Шмыгаль должен ложить э, рапорт на о э, своем несоответствии, занимает Майдов. Хотя он, в принципе, и так по жизни должен его ложить. Потому что где Шмыгаль, а где Министерство обороны. Ну, то есть, есть проблема большая в армии, вот как раз эта проблема. Ставка, о мы постоянно с вами говорим, эта проблема никуда не ушла, она усилилась после того, как мы отстояли в 2022 году российская первая российскую волну. После того, как удержали ее без этой бюрократии этого ставка, после этого наползли вот эти, вот эти муки, я бы так сказал. Помимо того, что у него там бэкграунд такой, что мама не горит по поводу партии регионов, Янукович российского влияния и так далее и тому подобное. Это непосредственно человек, который угробил нашу армию, будучи министром обороны в течение нескольких лет вместе с Кучмом. Опять же, не он один гробил. Это вот это они, верховный главнокомандующий и министр обороны просто положили нашу армию, угробил авиацию, полностью ее угробил.